самому любимому, самому романтичному, самому лучшему городу Санкт-Петербургу. Мы проедем через центр, через Литейные Троицкие мосты, Марсово поле, Летний сад, заедем в Стрельну, проедем мимо Рижского вокзала, по Садовой улице, площади Тургенева, заедем на Светлановскую площадь, площадь Мужества. Меня слышно? Да. Командиром нашего экипажа является заслуженный водитель Сергей Иванович Старцев. Он у нас высокоскоростной водитель, поэтому, когда будете пользоваться приборами, держитесь крепче. Сегодня у нас будет действовать акция свободного микрофона. Каждый желающий, неограниченное количество стран, может подойти к этому микрофону и сделать любое заявление. Но с одним маленьким условием. Перед заявлением нужно будет объявить следующую остановку. Кнопку можно посмотреть по нашему интерактивному гиду ВКонтакте или по Яндекс.Карте. Сейчас мы с вами поворачиваем на улицу Куйбышева. В этой части остались слышны советские названия.
Грибоедово перед театром, ближе к Загородному проспекту. Потом последует вестибюль станции метро Пушкинская, первая линия. Затем здание Витебского вокзала 1902 года постройки. Ну, в парк поедешь или что? Такая медленная водится.
слева лента. Еще несколько лет назад вместо ленты было поле, на котором росла себе спокойно капуста. В правую сторону можно наблюдать историческое здание монастыря. Так, подожди.
это стоит. Ну, потому что они даже в этот вагоны. Именно на этой улице проходят выставки электротранспорта. Нашему ленинградскому трамваю, начиная с 1907 года, начисляется уже 111 лет, получается. Примечательно, что ленинградский трамвай по протяженности, объемом перевозок, количеству вагонов до 2008 года включительно входил в книгу рекордов Гиннесса. Это была самая разветвленная, богатая и большая трамвайная сеть в мире. На самом деле она очень памятна для нашего города тем, что это платная подстанция, которая обеспечила электричеством весь наш локальный трамвай, когда он обслуживался, когда пошла война. Вот там вот серое-серое здание. Его хотели снести, вот наши защитники отстояли. Вот совсем маленькое, вот которое вот там такое, совсем скромное. А мы сейчас проезжаем место бывшего размыва. Место бывшего размыва. Здесь в период 1994 года, примерно в октябре, Я бы точно не успел зайти. Так я прям с машины, видишь, меня человек подвез. Я же их тоже покупал.